конференцию как бы краткую такую, да, поэтому мы хотели как бы доложить ту ситуацию, которая сложилась на сегодняшний день именно по тем квитанциям, которые люди как бы получили по стоимости как бы, Андрей Викторович Панков тоже должен был присутствовать, но уехал, как вы знаете, по вот этой ситуации, как бы в детскую больницу. Поэтому что, я попросил бы директора Крымтурского газа Григорьевича прокомментировать эту ситуацию и вместе с ним мы как бы ответим на эти все вопросы, которые как бы на сегодняшний день как бы есть у Григорьевича, пожалуйста. Значит, э, добрый день, уважаемые господа. Э, вы знаете, что э, тарифная политика, а также норма потребления газа населения регулируется э, как постанова Кабинета министров, имеющим силу закона, а также постановление НКРЕ, которые, э, опять же таки, имеют силу закона для газотранспорта и газоснабжающих организаций. Э, Ценообразование на услугах по поставке транспортировки газа не участвуют как городские власти, не имеют влияния, это прерогатива Кармина и а также газотранспортная организация, представителем которой я являюсь. Ситуация, сложившаяся на сегодняшний день, объясняет, у нас в апреле месяце 2015 -го года Кабинетом министров по представлению партии Батькивщины по настоянию была принята постанова о пересмотре норм потребления. Я не буду расписывать все нормы, а буду приводить в качестве примера один человек, печка без счетчика, чтобы было понятно не рассматривать все в 1996 году эта норма составляла 6 кубов на человека. Печка, повторяю, печка 1 человек без счетчика. Этой постановой норма была установлена 3 куба на человека. И эта норма при цене 7.18 действовала до 24 марта всего года. В марте месяце в срочном порядке Кабмин принимает постанову о пересмотре норм потребления для населения. Не изменение тарифа, а о пересмотре норм потребления. И эта норма поднимается до, с 3 до 4 и 4. Все бы было хорошо, если бы постанова Кабмина была введена до вступления в силу решения Высшего административного суда от 28 января. Я предоставлю документы, а вы уже размножитесь. От 28 января 2016 года. Ухвалой Высшего административного суда Украины От 28.01.16 номер К дров восемьсот сорок 15. Визначити незаконною та скасувати постанову Кабінету міністрів України про внесення змін до норм споживання газу населення у разі відсутності газових лічильників від 29 Витня 15-го урока, номер 20, 237. То есть, э, что произошло? Э, норму в 3 куба высший административный суд отменил. И с 1 февраля в силу вступили нормы потребления 96-го года, которые составляют 6 кубов на человека при отсутствии Газового счетчика И действуют они до 24 марта 16 когда вступила В силу постанова Кагмина Есть ухвала, она принес Есть разъяснение той же, Того же высшего административного Суда, эту ухвалу Постанова Кабінету міністрів України про внесення змін до норм споживання природного газу населенням у разі відсутності газових лічильників від 29 квітня 2015 року 237 є незаконною та нечинною з моменту її прийняття. А хто був Якої По цій справі позивачом зараз прочитаємо. Спілка Асоціація Газового ринку України. Тобто, подано було 4 листопада 2015 року пройш апеляцію касацію Вищий адміністративний суд відмовив і в апеляції, і в касації. Всі ми знаємо, що рішення вийшло Адміністративного суду по закону. подлежат к исполнению или жалобы не подъезжают. Нет, давайте я задам вопрос. То есть здесь понятно вот этот момент. Второе, увеличение, опять же, нормы потребления, не тарифа. Это то, о чем я отвечаю каждый год от 250 до 4 жалоб. Это отсутствие горячего водоснабжения. Норма с 1 февраля 6 кубов на человека, отсутствие горячего водоснабжения, она увеличивается в два раза. Общий общая оплата, вот как вы все сейчас возмущены, она увеличилась в 4 раза. За вот этот период с 1 февраля до 24 марта. С 24 марта будет 4,4 на человека. Если горячей воды не будет, она будет увеличена в два раза. Дальше, чтобы э, я упреждаю вопросы, а потом я отвечу на вас. Э, Министерство энергетики и угольной промышленности Украины, департамент с функционования функционирования и реформирования нафтогазового сектора. Жалоба, это письмо, почему я взял, это человек из Краматорска. Задает вопрос, почему я должен платить за... Подогрів гарячої води, якщо в мене встановлений електричний водонагрівач. Я теж вам можу це оставить. Що стосується використання газу за наявності електричних водонагрівачів, то ці прилади мають багато конструктивних відмінностей, існує безліч їх типів, як за потужністю за принципом дії. Тому запровадити єдину норму споживання газу за наявності в квартирі, крім газового обладнання електричних водонегривачів не вбачається можливим. Забезпечити оплату за фактично використаний газ можливий тільки за умови встановлення лічильника газу. Постанову, ви знаєте, комплексне іспользування, іспользування 13 й год Пятигривую воды, приготовление ежи 16-й, приготовление ежи, печка 18-й. Вчера э, Арсений Петрович с Кабмином продлили действие постановы установки счетчиков на безоплатной основе до 2022 -го года. Если я не ошибаюсь, могу 22-й год в связи с отсутствием в тарифе инвестиционной составляющей. То есть вы же понимаете, что это деньги не бесплатного, ничего не бывает. То есть админ выделяет деньги, и мы устанавливаем бесплатные счетчики. Вот у меня их осталось два, которые идут на печку колонн. Я их два поставлю, завтра поставят их, у меня их опять не будет. Когда следующие придут, я не знаю. Теперь я готов ответить на ваши вопросы.